입게 됐었는데 지금은 되게 침착하게 그리고 무리하지 않는 모습으로 승자가 됐습니다. 그렇죠. 주성욱 선수가 아니면 만약에 다른 선수였다면 굉장히 많이 당황을 했을 것 같아요. 근데 일단 주성욱 선수는 침착하게 네, 모선에 또 잘 활용해 주면서 또 분단기를 또 점차로 빨리 끊어주는 모습을 보니까 역시 주성욱이다 라는 말이 나올 정도로 침착하네요. 그렇습니다. 익숙한 빌드는 아니었습니다. 하지만 뭔가 승부수가 있어 보였었는데 승리를 하지 못했고요. 역시나 주성욱 선수가 8강에 так. Что-то еще пока игроки даже не собираются. Начинайте, смотрю. Так, ребят, с вас 10 плюсиков здесь срочных, чтобы другие могли видеть. Ну и DreamHack ждем. Так. Так, Вердос снова в стриме. Да, на главном стриме Вердос, но в эту игру навряд ли я смогу попасть. Вот он, Вердос, посмотрите. Ну что, ждем Вердоса на главном. Игла я попытаюсь ворваться. Сейчас перекушу быстренько, ребята. Буду слушать, что происходит. Replays or it never happened, Todd. All right, okay. I promise you, those VODs are not on the internet. It's not truth until it's been out on YouTube. Final predictions then from all three of you. Kev, we'll start with you. Which way is this one going? Marine Lord, got this, surely. I'm definitely leaning towards Marine Lord. He's supposed to be too solid and too good here. And we didn't talk that much about him because he had the WCS, you know, he wasn't able to compete for 3 months. Yeah. And then the last tournament we saw him, he wasn't fantastic. But Marine Lord normally is a guy that's going to finish top 8 in this tournament, at least. When you say he wasn't fantastic, I mean, he lost 2-3 against Nurture, then he lost against Scarlet and Snoot. Yeah, and, no, yeah. Like, yeah, tough run. But, like, if he wants to win here, he has to beat those players. Yeah, you have to beat those guys. Yeah. Okay, Ben? I'm going to say 2-1 for Marine Lord. Okay. Todd, do you get the final word? 2-0. 2-0? To Verdi. To Marine Lord. He's great. As I predicted earlier. You're going to make me repeat myself. So tilted already. No, he's... I wonder how much we're gonna see the new maps. You know, I feel like they're gonna get vetoed a lot, because obviously, like, the players are not really used of them. So then, do we always end up, you know, on the same few ones? New maps. You bring up a good point that we haven't really spoke about it yet. But how exciting is this for us? For some of the
the players, I can completely understand that they ain't super happy with it. Especially the guys that attended the summit that happened in Anaheim over the last couple days. Like Neben Harsten. Yeah, so they have probably, like, unless they did a couple custom games, they have almost no experience. But 4 out of the 7 maps in this map pool are brand new. They're pretty unique, so to speak. So that's going to be really exciting, and I can't wait to cast them. All right, well, with that, why don't we get into the game? Here is game number one of the day. Yeah, so Marine Lord against Verdi and sat on opposite sides of that banner there. So it is going to be intense between these two. They are actually both very good. Marine Lord's definitely a top 10 contender for like Europe's best. Verdi sits on the outskirts, but constantly grinding games. So he is a worker. Yep, unfortunately, it's not one of the new maps in our very first game of DreamHack Valencia 2016 as we are loading into Frozen Temple. But we are looking at the main base of the man himself, the myth, the legend. It is Marine Lord. Good old Alexi. And yeah, there you can see his unusual posture. And, but and always this towel tissue, whatever it is, like this to clean it. Так, ребят, я здесь, я все вижу, не волнуйтесь. Перекусываю, пока развитие идет. Вердос с Marine Lord'ом начали уже. Ворвусь, как только будет. Сейчас перекушу быстренько, 2 минутки, 3. Ждите. Has made it to a couple events, but he's obviously not as experienced as Marine Lord, who to some may still even be a little bit inexperienced as well. Like, these are not players that have gone to 24 DreamHacks over the last few years. Of course, Marine Lord has made it to his fair share of offline events in, let's say, the last 12 to 15 months, but not even a crazy amount. And of course, for Verdi, this is all still a little new. It's not his first rodeo, but he's also not a veteran. Now, we have to talk about this map, in particular this matchup. One strategy that became very, very common on this map was the one base all in. So the fact that Marine Lords opted to go for a CC first on this map, of all maps, highly, highly unusual here. And CC first on the low ground against a crazy Russian Protoss. A crazy Russian Protoss that's going his second gas before his Nexus. Verdi does always opt for kind of weird builds. His third is usually always late. He does these two base Colossus Voidray all-ins, like Voidray of all things. So he's a very, very strange player. So the fact that Marine Lord's opting for this build of all builds, yeah, Marine Lord's definitely got some balls. Still a relatively quick. Ooh, is he gonna get it? If he gets that, yeah. Oh, that's frustrating. Now that barely ever happens for a Terran player. So the Verdi's got to walk away from that feeling pretty good. And he's still not building the CC. No, because he's chasing it and he doesn't. I guess he didn't want to use this SCV because then this SCV would take quite a bit of damage as well. I still think that's what he should have done, but I totally agree because then you can bring the other one and you can still rotate. But you save yourself a good 6 seconds. Yeah, and we actually had a little conversation earlier today about coaching people and they should use the most efficient worker, like the closest worker to perform a job. And that one was that. But here, he's going 3 Rexes before the Gasters. This is a very, very standard build for TVP. Like, this has been standard throughout HOTS, even Wings of Liberty to some extent. So, 2 Orbitals on the way. A Twilight Council, though. This is where things get a bit nifty for our Protoss. Yeah, most likely Blink, I assume, unless he wants to go crazy and open up with the Adept upgrade, but I guess a 3 Rex opening, maybe going up, opening up with Resonating Glaze over here would not be bad. Do you know one nice thing, too? DTs. When you're against a bio player, he wants to be using all his energy on mules to pump out as much bio as possible, so that is definitely possible. But like the fact that he's making a stalker at this stage in the game, I think you're right with the blink idea. Let's see, 1 extra gateway being warped in. What are you going to use that Twilight for? Hurry up! But if you are to go blink, like you already know what your opponent's doing. Why? I don't understand why you'd opt for blink necessarily, because that's so defensive. I agree. I do not think that blink is. I mean, blink is always nice to have. Don't get us wrong. You know, it's important to get that message out there. Opening up with blink against Terran is pretty much never bad. But against this opening, you do allow the Terran to make maybe a small push with just. Так, ребят, я все, я здесь. Критикуют комментаторы очень сильно Вердоса за то, что он так оборонительно играет против билда. А у Марин Лорда была ЦЦшка первая на этой карте. ЦЦшка, ну это халява. Я же говорю, что это халявщик. Его нужно подстраиваться, убивать однобазовыми блинками какими-то. Я не знаю. Пытаться было, наверное, Вердосу в первой игре. Тем более на такой карте. В итоге по рабам ровно практически. В общем-то все ровно. Блинк робо. Странно вообще Вердос играет. Сверхнадежно просто, сверхнадежно. И не опережать тирана на порабочем на таких стадиях, это, честно говоря, авантюра какая-то со стороны Вердоса. Просто за счет чего выиграть-то он собирается, я понять не могу. Okay, well, then, I guess you make a good point. He could have gone for the Stargate, but the Stargate would have been a tiny bit late. Don't you think so? I think if you
Так, это LAN в... Это LAN в Валенсии. Always nice, even for tagging that bio, because where does he go from here? Well, if he gets tagged, you always know where your opponent's coming from. This is such a Wings of Liberty-ish opening from for Marino. For both of them, actually. Yeah. Like, this third, where is this third from Birdie? And this is what I talked about earlier. He's not the guy that would take a really fast third. And if Marine, in fact, because Marine Lord doesn't play a lot of ladder, he's a guy who likes to stick to his practice partners in custom game circles. Maybe he doesn't know Birdie as well as he should. Against Birdie, when I know I'm playing Birdie, yeah. I'll take a big risk and take a super fast third. Just because I know his third is so late and I can get an advantage that way. But what do you think? So he's going for an attack here with a Warp Prism and a Robo. Yeah, I think the attack is just for Colossus. I think you were spot on. Так, сейчас на Twitch я зайду. Переименую. Кажется, Virtus строит Robo Bay. Смотрите. Колоссы будут двухбазовые, что ли, от Virtus. Похоже на то. Переименовал Twitch сейчас. Immortal Virtus. Ну пока с двух баз Virtus играет. Это очень опасно на самом деле. Привет, Антох. Да не, марафонская, я не знаю, насколько она марафонская будет. На DreamHack-то просто сегодня... Хотя, погодите, сегодня сколько стадий DreamHack-а будет? Я просто, честно говоря, и не в курсе даже. Сетка вообще, часть сегодня, наверное, будет проходить или когда? Так, здесь призма Virtus'а шатать. Сейчас я быстренько гляну, ребят. Да, сегодня сетки даже часть будет проходить. До 1/8 финала. А сколько дней DreamHack-то всего будет идти? Три? То есть в воскресенье уже не будет DreamHack, получается. Или там только один финал, наверное, будет, скорее всего. Там у них странное какое-то очень распределение. Ну, посмотрим. Все, понял. Ну, до конца, конечно, DreamHack будет. Трое наших игроков присутствует. Virtus, Ревчик и Блай. Блин, хочется видеть там Стрэнджа еще, но нету его там. Marine Lord делает выход. 105 лимит Virtus на 120 Marine Lord. Если нету филдов у Virtus, это называется оклик просто ИГГ. Отошел Virtus назад. Минус третий нефть сейчас будет. Колосик первый вышел. А, второй уже колосик вышел. Кстати, микс очень интересный сейчас у Virtus'а. Marine Lord пытается вступить. Так, агрессивный блин вперед от Virtus'а. Сейчас уже будет рейндж колоссом готов. Ну, минками Marine Lord отступление себе обеспечил. И, кстати, у Virtus'а вторая атака. 16-го. Сегодня четверг, пятница, в субботу, да, финал. Ну, воскресенье свободное для GoFOSK, чтобы постримить для всяких там таких турниров. Это хорошо. Да, три дня DreamHack нас ожидает ближайшие. Ну, а после этого турнира Бла еще в Китай поедет в ближайшее время. Там тоже будет скоро турнир. Причем китайский можно и так стримить, как бы. Не знаю, правда, на каком там сервере. Скорее всего, раз Китай на китайском сервере, поэтому только рестрим можно будет. Так, здесь пробочку видят Virtus. Пробочкой выход Marine Lord'а. Без либераторов этот выход следует. Сейчас и это изи оборона, я думаю, для Virtus'а. На минке главное не попадать, и все как бы окей будет. С 31-133 по лимиту. Где обсервер вообще у Virtus'а? Ну, сталкерами вымани залпы минок, в конце концов, чем-нибудь. Virtus'а обсерверы, где... Не понять, где летают. 40-81 по лимиту. У Virtus нормальная ситуация, кстати, сейчас в этой игре. Так, отблинкнулся от одной минки всеми сталкерами. Сейчас Virtus теряет пилон сверху. Все, минки выбивает спокойно абсолютно.
заходит био там тирановская. Нужно ловить идти Марин Лорда наглого. Смотрите, сколько сталкеров у Вердоса. Агрессивными блинками может вперед идти. Две атаки у него есть, между прочим. Принимает Марин Лорд бой. Криво принимает, я бы сказал. Марики танкуют сейчас. Это неприятный момент. Вердос делает агрессивный блинк. Разгромил Марин Лорда по лимиту в плюсе. Похоже на 1-0 в пользу Вердоса вообще. Просто красавчик вообще. Смотрите, 83-115, пишем ГГ, выходим домой, Марин Лорд. Красавчик, Вердос, тащи, блядь. Давай. Чтобы не ныть просто, а тащить, как бы, вот что нам нужно. Приходит ГГ, пишет Марин Лорд, одно Г. Красавчик. Молодец, Вердос. Лысенький такой. Немножечко извинился Вердосик. Киричек, на какое место я планирую, куда я на какое место планирую. Я ни на каких места никуда не планирую. Ой, Култи здесь подтянулся, здорово. Денис. Блай ожидает там. Пробую зайти в игру. Так, что за Налан? Это ж нас вроде чел. Показывают тут. Вот задротики сидят, ТЛО там. Бла, я просто прыгаю, если в игре получится остаться, то я посмотрю ее просто попозже, как бы. Вот, ну может меня кикнут, я не знаю, как бы, что там произойдет дальше. Just a very uninspiring game from Marino, I felt. If we're to be hypercritical, I didn't like his build. I don't like his build. I called exactly what Verdi was going to do before that game. Two base Colossus. You know he's going to do it. He's going to open up Blinkstalkers. And then things like Void Rays and stuff and play that kind of two base style. That's if your Liberator count gets high. But to do a build like CC first against that, it almost plays into Verdi's hands because then he knows he's safe. Then he can do what he wants to do. He got that plus two attack very quickly, and he stopped at that upgrade too. He knows that's when he's going to attack, and that's when he's going to use himself. But I feel also we have to talk about that CC at the start losing a. Ну что, ждем второй вирус. Я не знаю, просто будет кто бы стримить там или нет. Все, поехали. Я ничего не отвечаю просто, ну не хочу писать что официальный. Погнали. Dropping a Protoss that's staying on two bases forever is very hard because, you know, where are you going to drop? Like, obviously, his units will be in the right position, money support, one base top. Ну, кстати, Вердос свою тему играет, как бы. Критиковали его, критиковали, а Вердос сам. Вердос сам просто знает, что ему играть, соответственно. Короче, будем за тем и тем следить. Не надо мне говорить, ребят, я буду смотреть Вердоса с покемоном. У Вердоса кепка с Пикачу какая-то. Там все угорели с него. Ну, если Вердос первое место начнет, это будет очень хорошо для него. Необычная посадка такая у Марин Лорда, мышка под клавиатурой, хотя многие так сидят. Но StarCraft я предпочитаю играть на самом деле стандартно, сидя как бы. Слева клавиатура, справа мышка, ну, я правша. Так, Киричек, да я как бы на турнирах не играю, но поигрываю в ФП немножечко.
Ну это в Кваке изначально пошло Клаву там на колени класть. Мышку под Клаву, как бы многие играли. Вот пользователь Мердон... Чмекс подчеркивание фейл активировал вот премиум на ваш канал. По классике играет. У меня также все лежит, как бы получается. Спасибо, смех Фил. Спасибо всем. Всем удобно так, как они привыкли. Поэтому как бы и в StarCraft можно так научиться. Опять Вердот через два газа начинает, опять такой же билд. Спасибо за премиум, смех Фил. Спасибо всем, ребят, за поддержку. Первый премиум сегодня залетел. Помимо рекламы. Так, у Блая хата не чизит. Блай, молодец, вроде как. Ну что, Nexus от Вердоса через Адептика, как и в прошлой игре. На заднем фоне заносятся звуки игры Блая. Я не знаю, убрать их, скажите мне, или нет. Просто я боюсь вторую игру у Блая пропустить, туда не запрыгнуть. Краем глаза просто слежу там. Да, я как бы или стримлю, и в игре Блая нахожусь сейчас одновременно. Вот. Давайте пока уберу. Ну а как я уберу-то? Я тогда не смогу в игру заскочить. Ну тогда мне придется сворачиваться иногда туда-сюда. Но я и так сворачиваюсь, ребят, туда-сюда иногда. Ну тут как бы не планируются быстрые игры у Блая. Ну и Вердоса быстрый, насколько я вижу, не планируется. Причем Марин Лорд в этот раз передроп начал играть какой-то. Интересно. Так, 4 Марика плюс... Так, адепт пытается свалить. Ну, Мазеркор прилетает, будет спасать. Телепорт будет или нет? Не будет телепорт. Телепорт от Вердоса. Ну, спас адепта, потерял 50 энергии, да, пробку отменил. Нет, ну второй моник я могу этот стрим вывести. А Блай на том монике захват. Главный. Да нет, звуки все-таки напрягают, друг на друга накладываются. Просто буду Блая иногда сворачивать, смотреть. Но первая игра Вердос, конечно, что на 1-0 Марин Лорда ведет. И может вполне сделать 2-0 сейчас. Прилетает вот дропчик Минка Марики от Марин Лорда. Реакция от Вердоса быстрая. Видит все прекрасно. Надо обсервер строить сейчас, что Вердос, собственно говоря, и делает. Сталкерами шатает здесь. Минку выманил, да, все, добывать можно ресурсы. Хорош Вердос, четко все сделал. Мазеркор здесь. Два гелика на мейн, тем временем врывается, как Марин Лорд на ровном месте. Вердоса развел, ну что ж ты, Вердос, так подставляешься-то. 6 пробок в минус сейчас. Плохое, очень плохое начало для Верди, к сожалению, это полная печаль. И здесь Марики Минки... ГГ. 1-1. Посмотрим, что у Блая. У Блая четвертая хата уже ставится. Здесь так. Здесь третий Нексус. Слинги бегают. Ну, по рабам ровно Блая с Фиром, кстати говоря. Оставляю здесь пока FP-шечку от Протоса. You increase your army size by 33% in this phase in the game, having two or three units, so it's important, and I think it would have made his life so much easier. Oh, and this is beautiful too. I'm just denying mining. Опять минка летает. But it's a worthwhile drop. You get a probe and you deny mining for that long. And he's skyrocketing ahead. Ну, 17 пробок потеряно, я не знаю, ребят. Вердосу надо, блин, пушить в ответку сейчас, что-то сделать, хотя бы попытаться. Он этого не делает. Уверен я, что в таком случае просто Марин Лорд дойдет. Да,
Доведет Марин Лорд до победы, если Вердос просто от обороны будет играть. Посмотрите, на лимиты рабов меньше, боевого меньше, всего меньше. То есть надо подраться грамотно, чтобы армию выбить Марин Лорду, пока щитов стимпака нет. Вот у Вердоса есть блинк, он стоит. Ну те 17 пробок убили, разгромили вначале, но попытайся, ты ж, делай же что-нибудь в конце-то концов. Что за пассивность-то? Марин Лорд приходит, выход интересный идет. Сталкеры с мейна спускаются. Тут, кстати, надо гнать Марин Лорда нафиг отсюда. Гвардиан есть у Вердоса или нет, не знаю. Но видно же, что без стимпака пытается драться. Но надо ловить. Не, Вердос боится, не ловит ничего. Блин, ну минки опасные теперь, и дропы, конечно. Так, сейчас развязку с Блаем посмотрим, мы тоже скоро. Проц выход делает, похоже на то. И призма сзади летит, здесь блинк пуш идет, абсолютно очевидный. Вердос, Марин Лорд, что у нас? Марин Лорд в лоб идет убивать уже, или не, или это просто выход небольшой? Нет, это уже в лоб идет убийство. Стимпать так, Вердос агрессивно блинкается, это ГГНчик, по-любому Либератор разложен, но под Гвардианом неплохо подрался сейчас. Ну 68-96, ребят, о чем речь вообще? Так, Спилон выбивается, Вердос в лоб убивается сейчас. 1-1, ребят. Так, здесь с Блаем игра идет Фира. Фир прессует Блая, 130 на 126, 140 Блая сейчас становится. Гидра, Бейны, есть, в центре вкатывается, вот сейчас неплохо очень Блая вкатился, но адепты телепортируются наверх, а адептов нужно взорвать бы Бейнами, что Блая и пытается сделать, вроде как взорвал. Филды неплохие пошли, центре снимает Блая, еще Беллинги до сталкеров докатываются, четвертую хату потерял, пока по лимиту в плюсе Блай. По всем параметрам плюсе. Здесь контрдропы были Бейнов. 39-50, 9 парабам. То есть, если Блай отобьется, у него все нормально будет. Три королевы здесь за месси. Королевами трансфьюзить надо гидру обязательно. Трансфьюзить друг друга, друг дружку королевами Блай. Сейчас выйдет прирост еще один. Но тут тоже выходит прирост, между прочим, адептов. Нужно рабочих в бой брать сейчас Блай обязательно. Без рабочих не отбиться, видно даже. 90-96. Лимиты очень близки, боевого лимита Протсу больше, Блай призму зафокусил, это может стоить игры Протсу на самом деле. И отбивается Блай, и парабам в плюсе остается до сих пор, обратите внимание, 84-71. Так, ну тут еще все мутатение-то идет, Вердос делает контратаку, ну 63-128, очевидно, что это ГГ, ребята. ГГ, пишет Вердос. 1-1. А у Блая напряженка против Фира идет. Это бот 3. Звук рубаю, даю вам. На фоне комментаторы пусть там комментируют. Я что, музыку поставил? Не музыку, звук дайте. Пытается Фир еще прессовать. У Блая гидра Линга Беллинги. Боевого лимита одинаково. Парабам просто меньше. И Блай все еще бейнами взрывает. Вот овер только погиб наконец-таки. 29-50 по рабам для Блая, хорошо все по рабочим. Люркер Дэн пошел, Беллинги и Линги добавляются, гидралы есть. Два когтя у Блая, почему рейнджовую атаку не делает, для меня загадка. Пробивает камни сзади Блая, чтобы выход был, если что. Так, Беллинги пытаются прорваться, филды от Фира очень хорошие пошли. Так, призму убить не получилось, 107-04, 60-71-58 в пользу Протца по боевому лимиту. Блин, опасность для Блая очень большая. Здесь пару сентрей заблудились, здесь сталкеры агрессивно вблинкиваются. Гидру несколько штучек отжал за филды сейчас Фир. Минус вся эта гидра. И Блай кривовато дерется, Бейнов теряет, гидралов теряет. Но 98-77 вроде как держится. Пока филдов больше нет, Блай, неужели ты не видишь сентрей, энергии нету? Энергии нету сентрей, а не сентрей у энергии, прошу прощения. Врываются Беллинги, вот как они хорошо зашли сейчас, эти Бейны. Адепты падают, все падают, ГГ 1-0 в пользу Блая. Блай начинает с победы, так же как и Вердос. С Вердосом там битва продолжается. Попробую Блаю заходить.
probably look at this and say don't fix unless it's broken, right? So I think Marino is definitely going to do something similar. It may not be 100% the same, but at least some sort of aggression, because it seems in the early stages in the game where Verdi can't work with a lot of units, maybe that's where he's still, you know, that's where you can hurt it. Ну, ждем хост, надеюсь, там никто не нагонит на меня. Так, на Старлиге-то 10 плюсов. Ребят, почему плюсов-то 8 всего? Поставьте еще пару плюсов, пожалуйста, чтобы на главную она попала. Сегодняшняя Старлига, кто не видел. Вердос против Марин Лорда. Началась игра, но я жду, пока у Блая хост будет, чтобы прыгнуть туда. Спасибо за плюсики всем. Аметист, то в БС на Твиче, что ты имеешь в виду, не понимаю, если ты имеешь в виду, сколько игроков в онлайне сидят в Старкрафте, то я этих цифр даже и не знаю, может кто-нибудь на Гудгейме в чатике подскажет, кто шарит. Вы раньше как-то писали какие-то цифры, сейчас я даже не знаю, пишут там что-нибудь, нет? Около 100 тысяч ежедневно, но это вместе с Кореей и США, со всеми серверами, типа на всех серверах 100 тысяч, наверное, я не знаю, как бы. Блай повторы какие-то смотрят. Как мне обнова? Привет, Бронелоб. Мне нравится пока. Прокси Старгейт от Вердоса. 4 минуты уже в игре. Блай. Вот, захожу к Блаю, ребят. When you build it on the right side, you know, if your opponent spawns on the left up side or right bottom side, your proxy is relatively close, and that's 2 out of 3 options, so that is a 66% chance. Unfortunately for Real, you know, he realized that, well, it's not the end of the world, because it's still something that's going to be hard to scout for Marine Lord, but his Oracle won't arrive as quick as he would like to. And Marine Lord also going hyper-aggressive this game, by the way. Так, звук убираю, здесь все готовы. Блай говорит, что-то там очень громко. Heroes of the Storm, наверное, громко. Так, ну что, Марин Лорд не разведывает Оракула, кстати говоря. У него гиллионы Марики бил здесь. И сейчас так Оракул жестко может залететь, что просто, я не знаю, особенно если Марин Лорд улетит сейчас к Вердосу, а он улетит к Вердосу, посмотрите, Оракул летит сейчас, медивак как раз идеально сейчас тайминг улетит. Полетел, красота просто, Марики улетели, а Вердос Оракулом на халяву прилетает, и дома Фениксы строятся, минки нету вообще ни одной. Все, залетел Оракул, у Марин Лорда гигантские проблемы, все, жарь его, убивай, Вертос, давай контроль Оракулом нормально. Возвращается медивак, но 7 КСМ как не бывало, и можно еще было убивать, они въедут прям под Вертоса. 18-28 по лимиту, 3 гелика заезжают сейчас, Мазеркура как не было, так и нет, тут адепт и сталкер, все в порядке. И Феникс есть тут рядом, Фениксом поднимает Вертос одного гелиончика. Сейчас минуснет. Тут циклончик заказанный. Марин Лорд однобазово играет вообще. Повезло здесь. Вердос немножечко. Ну а что повезло? Билд грамотный. Марин Лорд халявит. Почему с ним не сделать такой билд? И Вердос отменяет Нексус. От Вердоса улын будет. Посмотрите, однобазовый. Нахрен он Нексус-то отменил? Ё-моё, идеальная ситуация такая, а? А сейчас этот с одной базы сможет затащить. Ну, не знаю тут, какая реализация от Вердоса будет. Здесь пока
ничего не происходит особо в этой игре. 28-18 по рабам, Некс устроился, все, ГГ Марин Лорду практически было. Он, кстати, с одной базой пытается лезть вперед, Марин Лорд, обратите внимание. Если Вердос сейчас на рампе его подловит юнитов, то вообще все идеально для него будет. Так, адептиком видит все прекрасно, Вердос. Заходит Феникс, и где лети, лови его, блядь, что ты делаешь, Вердос, ну куда ты бежишь, он сам на тебя ломится, ну сам же ломится на тебя, ну. И Вердос уходит. Да через оклик, ну подлови же ты, ёпар СТ, там три крестом Марика, второй Эмортал спускается, ты все, ну надо ж убивать его, идти. Какой-то бред происходит, но Марин Лорд хорошо хоть здесь стоит под Вердосом рядом. Можно подраться, там битва идет сейчас. Мариков Вердос подрезает. Еще плюс два сталкера. Иммортлы есть. Но Мариков много. Марин Лорд однобазовую тут тему демонстрирует. Заходит Вердос, поднимает циклона. Сталкерами нужно либератора отфокусить. Фокусит либератора, убивает все вообще. Фениксами надо медивак ловить обязательно. Только, ну, Вердос, смотрите, все в одном контроле ходит, блин. Дичь какая-то происходит. Идет вперед Вердос. Давар сталкеров. Здесь гейт уже сбоку есть. Посмотрите. Фениксов достаточно. Нет, Оракула возьми с собой. Оракул тоже поможет. Вердос Оракула чуть пока не берет. Фениксы прилетают. Залетают сюда Фениксы. Это циклона нужно главное не отлететь. Сейчас Фениксов не отдать. На циклоне Оракул принимает бой вместе со всеми остальными юнитами. Надо либератора фокусить. Фокус либератора моментальный. Минус Марин Лорд, что ли. Танк на мейн, залетай, поднимай танк фениксами. Так где они стоят? Вообще не здесь, не с армией фениксы, где? Ну даже так Вердос прожимает, посмотрите. Хорош сфокусил танк, который был поднят сейчас. Нелепо как-то. Фениксы как не здесь, так и сейчас не здесь остаются до сих пор. Но я думаю, что здесь минус Марин Лорд. Посмотрите, 47-25 по лимиту. Где фениксы-то? Какой Вердос мертвый, а сейчас вообще просто демонстрирует такую тему. Возьми ты Феникса сюда, в бой, в армию, возьми, да все это ГГ же уже, но он не берет просто их. А здесь ЦЦшка, здесь все дела. 54-29, вспомнил про Фениксов, неужели, блин? Там два танка были, которые спасли вообще Марин Лорда. Под тремя мариками начинает танк шатать, да одновременно с юнитами ты можешь это, блин, сделать или нет? Одна контроловая хрень это, блин. Пришел Феникс. А, о, призма прилетает. Все, зря я нервничаю. Вердос разбирается. Здесь все в порядке. Сталкеры сейчас зайдут тоже сюда на призму. Да, варп еще идет на призму. Феникс и танк держат в воздухе. Это хорошо. Иммортлов нужно сконтролить. Главное, Феникс и поднимает. Еще раз танк нужно убить. ГГ пишет Марин Лорд. Вердос 2-1. Красавчик Вердос, переживаю за чертягу, что тут и говорить, поэтому критикую, не будьте строги ко мне. Когда ругаешь, всегда тащат, это ж правило номер один. Вердос 1-0 начинает с победы против Марин Лорда, одного из сильнейших вообще игроков, считающимся одним из сильнейших. Тиранов вообще в Европе на данный момент. Молодец, что и говорить. Блайди Спиру пробочек подгрызает. По чуть-чуть. Но вторую не смог подгрызть. Если бы, кстати, пробками не проатаковал, смог бы и вторую сгрызть бы Блай. Третья раскачана сейчас. Нормально Вердос отыграл. С нервами, конечно, но отыграл. Не знаю, будет ли интервью. Я думаю, что в начале интервью на такой стадии не берут. Так, здесь Оракул плюс адепты пытаются шатать Блая. Минус адепты. Все, один успел на вторую телепортнуться. Нужно его убить. Вот он сейчас дрона убьет. Одного убил, второго не убил. Но Оракул улетел. В это время тут какие-то конты... Ну, это тот овер, который Лингов изначально дропал. Бла его не законтролил, потерял. Не нужно было этого делать. Можно было передропать. 65-53 по рабам. На третьем Нексусе даже пилона нету. Забегай, не хочу. Просто убивай, отменяй, наказывай. Один адепт здесь стоит. Это, кажется, 2-0 в пользу Блая уже здесь будет.
Так, я не уверяю, где кто пишет? Я что-то не понял. Привет, Миш. Неожиданный врыв с фывы. Такой врыв и должен быть. Так, адептики на третью. 99-90. Что-то рано я похоронил Фира. Он третий Нексус отбил. Причем как-то легко он его отбил, как мне кажется, слишком. Блая рабочих наубивал, уже 52-61. Не в пользу Блая Парабам. Да, боевого в два раза больше, конечно, сейчас. Вот. Но нужно идти либо вперед, либо рабочих сейчас СД зажимать, и четвертая хата, готова, я думаю, Блай не будет ломиться сильно вперед. У него вторая рейнджовая атака уже делается, и Люркер Дэн. Посмотрите, кажется, микс такой же, как в прошлой игре, но стратегия другая. То есть в прошлой игре два когтя было на лингов, то есть линга-беллинги больше на врыв рассчитано, а здесь больше на более позднюю стадию рассчитано. То есть это будет гидролюра. И поэтому и атака нужна, потому что люра со сплэшем просто будет жесть там с плюс 2 наваливать. Пробивает Блай, камни шатать будет. У Вердоса берут интервью. Сейчас посмотрим. Что, Вердос? To get some of his medivacs, some of his attack, and try to counterattack him. And when he finally throws to my base, the overcharge. Вердос, 50 килограмм скилла, я бы сказал. But he did made another counterattack, which was a loss for me. Ah well, yeah, it was a very good shot there. Yeah, and I believe in just a second we're gonna actually get a shot of the very moment where you won the series. Вердос англичанин не жесткий, как и я, поэтому тяжело его. Что-то еще буду спрашивать, смотрите на официальном стриме, здесь замес идет, я прошу прощения, просто хотел посмотреть, как Вердос там интервью дает. Восемьсот людей на стриме сейчас. Поэтому лучше не косячить. Так, плюс сталкеры, плюс сентри пошли. 7 люры штучек на четвертой базе. Если Блай ее отобьет, то он должен отбить. Все хорошо, у него будет люра готова. Копаться надо люрой, люра копается. Нужно уходить, просто нифига себе жахнуло просто как. Несколько сталкеров сразу отрубило. Но нужно оставить все-таки 4 люркера где-то здесь. В чем Блай... Опа... Контратака или в тыл Блай люру хочет. А почему бы на отступление сюда с люркеров не окопать? Просто прикалить и зажимать процу с двух сторон. Да, да, Блай так и делает. Пытается процу ступить, видеть, что Блай сзади. Нужно сжимать сейчас кольцо, вот это удушение проца. У него нет обсервера, что самое интересное. Люра подходит. А не, есть, вру. Я опять вру вам, что я вру сегодня. Ну, дэмэдж хороший, люра наносит сплэшем. Посмотрите, проц пытается уйти. Нужно выкапывать все, и можно уже вот сюда идти блочить, по-моему, через этот узкий проход Протса. То есть подморфить еще люры, просто встать, окопаться здесь и выбивать его понемножечку. Так, сталкер ломится вперед, еще один сталкер минус. Так, 14 сталкерков. Это все, что есть у Протс. 6 люркеров еще плюс Блай делает. 2 есть, 7 будет, 9. Дестабилизаторы с двух робо пошли. Вот дестабилизаторы опасно. У Блая экономика не такая жесткая. Ему бы готовить конь свич, типа в мутку, как он любит, было бы хорошо. Но свичи не готовятся пока. Так, возвращаются линги, возвращается гидра. Адепты на третью телепортируются, но гидра рядом, но рабочих погибнет. Блин, адепты рабов убивают очень-очень быстро. Ну вот, подошла гидра, все-таки отбился здесь Блай. Здесь люркер шатает, сразу два пилона с флешем убивает. Хорошо, шатает, пробка рядом стоит, но... Так, минус два пилончика за залп. Здесь в это время идет выход вот сюда. Протс пошел отбиваться, посмотрите. А Блай просто заходит и на халявку сейчас... Да, по трем люркерам попал дестабилизатор, но они сейчас все равно вкопаются. Еще минус два люркера сейчас. Ну, Блай заходит и просто на халяву тут
Смотрите, здесь Проц вынужден агрессивно будет на люру заходить. И это очень плохо для него, потому что заходить агрессивно на люру, это больно очень обычно. Ну, он дестабилизатором заходит, дестабилизатор мимо стреляет, второй попадает. Нет, не по всем юнитам, по 115-150 по лимиту. Робо минус, Нексус тоже сейчас минус будет. Обсервера нету у Проца, но у него второй робо на мейне есть. Был бы одно робо, уже бы ГГ было бы без обса, понятное дело. Обсерверов не построить, ничего не построить. Блаймич туда-сюда, прирост весь сюда идет. 19 гидралисков до заказе, кажется, Блай справился с задачей в этой игре. Залп по люркеру, одного сталкера еще своего убил. Но все-таки отбился в итоге, 102-158 после атаки остается. Рабов 61, кстати, у Проца по рабочим нормально все. У Блая сейчас коготь будет готов. Хата демеджная, блин. Конечно, Блай в Люсе очень в серьезном сейчас, впереди по лимиту, но тут еще при каких-то обстоятельствах можно отдать, я думаю, эту игру. Ну, призму сбивает, хорош на королев заманил гидралисками. Коготь сейчас будет готов. Так, какой у меня захват стоит? Не тот захват, сейчас из игры поставлю, прошу прощения. На третий люркер я не видел. Честно говоря, может быть, действительно он там и был, но быстро убит был, потому что иначе бы здесь по пробкам такие залпы бы были бы, сразу циферки рабочих погибших бы просто посыпались бы. Так, здесь опять залпы дестабилизаторами, Блай опять принимает бой, нужно самое главное дестабилизаторов выбить, против остального на оклике можно драться тут просто. Так, от люры залп, вот он стоит, не знаю, Блай пока не убивает, решил не лезть, 167-119 по лимиту. Во сколько будет Рева играть, неизвестно. Судя по всему, он в каком-то левом аккаунте играет. Он уже должен начать был играть. Я не вижу его просто онлайн. Сейчас в скайпе напишу побольше. Гибнут сталкеры, здесь сплит пошел у Блая. Люру нужно подводить, линги подходят. Люра там сзади где-то, вот 4 люркера. Ну есть дестабилизаторы, нужно ли ломиться? Думаю, что и не нужно особо. Вот люркер на четвертую пришел, с хайграунда минусует Нексус по чуть-чуть. И здесь тоже люркер, посмотрите, кстати, похоже не геймхартовский интерфейс. Ой, как больно здесь будет! Под контроль же, ты же под контроль же, ничего не получается. Жесть! Даже с плешем пробок забрал, тут сейчас 3 залпа можно сделать, таких бы было, и Блай заходит, ставит точку, красавчик. Эх, хорошо. Ну, тут ничего не решал уже этот люркер, но было приятно видеть, когда за 2 залпа люркер там 10 пробок, например, забирает или более. Так, Марин Лорд, так, Мана Пол, следующая на основном стриме игра. Вердоус у нас будет биться еще когда? Он еще будет не сейчас биться. Харстом Соулер. ЯХЗ когда там будет у нас биться? Так, револьвер с пупу первую игру. Снут Пейн Геймера уже минуснул 2-0. А вот Павел Белов появился, блин. Я не успел ворваться. А стримит ли кто-нибудь Реву, ребят? Если кто-нибудь стримит, то сообщите мне. Ну, я что-то не уверен. О том, стримит ли кто-то или нет.
Так. А у Блая в группе кто? Как сыграл? А, у Блая Найс выиграл уже. Скоро Блай с Найсом начнет играть, это очень круто. Попробую заскочить. У Вердоса пока оппонента нету, насколько я понимаю, еще. Блин, Харстом соль. Блин, ну Харстом, наверное, Харстом, да я уверен, на 100% победит там, но насколько быстро, непонятно. Ну что, ждем Блая, первая его будет карта. Ну, Блай пока не отвечает, видимо, судьям там что-то пишет. Неизвестный поддержал ваш канал на сумму 111 рублей. Собака. Так, ни хрена себе, Блай тут такие вещи говорит. Админы перепутали, он играет не с Фиром. То есть он выиграл и сейчас еще переигрывать что ли будет. А с кем он играет-то, ё-моё? Там-то тоже уже сыграли пацаны. Вообще за бред-то, блин? Спасибо, Кагалым, тебе за 101. Спасибо всем за поддержку, ребят. Первая поддержка на сегодня. Что за дебилизм-то вообще? У Блая Велего Протос, посмотрите. Фир не в группе Блая, у Блая поменяли. Какого Фира поставили вообще? Ну, Фира раскатал уже Блай. Фира в другую какую-то группу переместили. Где он вообще находится-то? Не вижу вообще, хоть убей. А, вот где.
Так. Короче, они опять перепутали, и все-таки Блай должен был Фиром играть. Да, что-то, короче, админы там путают все сегодня, не понять чего. Ждем продолжения. Пользователь M1DW4 активировал премиум на ваш спасибо, канал. Спасибо, Медвей, спасибо всем за поддержку, братва. Что у Стрэнджа нет сетки, Стрэндж не участвует, потому что... Что-то там Вердос ожидает сейчас. Так, ребят, Харстен просит задержку, вот. Ну, давайте поставлю задержку, чтобы в игре быть. Сейчас вернусь, ребятки, через 2 минуты, не буду обманывать Харстена. Сейчас вернусь, ребят.